Это Мариново слово, это песня по Высоцкому мне напомнила одну очень интересную историю, которая произошла действительно здесь, в Израиле. Это было, наверное, лет 8 тому назад. В январе меня пригласили принять участие в заседании, в каком-то совещании, попеть свои песни и попросили подготовить несколько песен Высоцкого. Это все было, проходило в очень хорошей гостинице, такой в районе долины Армагеддон, знаете, израильская долина. Когда я вошел в зал, я увидел там очень странные лица, мне сказали, что это представители организации Арба. Это те арабы, которые учились в Советском Союзе, израильские арабы, говорящие на русском языке, с их женами. Я попел свои песни, ну что-то вижу, реакции никакой, оказывается, им сказали, что будут песни Высоцкого. И они ждали песни Высоцкого. Я говорю, вы знаете, вот давайте так, зачем мне петь песни, ошибаться, такие прекрасные стихи, я так люблю этого, я его великого человека, творчество, давайте вместе. И они полтора часа пели песни Владимира Семеновича Высоцкого. Когда все это закончилось, ко мне подошел один импозантный человек в костюме, этому много. И сказал таким красивым, чуть-чуть есть акцент, говорит, я заместитель мэра Ум-эль-Фах. Я очень люблю Высоцкого, предлагаю провести международный фестиваль памяти Высоцкого в Ум-эль-Фах. Я говорю на полном серьезе. Когда я стал говорить об этом, я говорю, ну как, мы не можем собрать на Высоцкого ни спектакль, ни посвященный. Я говорю, а почему? Я говорю, ну вот так как-то денег нет. Он говорит, у нас есть деньги. У них есть деньги, а у нас есть Высоцкий. Поэтому эта песня посвящается Владимиру Семеновичу Высоцкому. Ночь полночь, пролихая, над Ваганьковым метель. Сторож свечку, печечку протопит, съев полбанки. Ни души, ни ски не видно, белый свет вдруг опустел. И никто вовек не спросит черной банки. Как ни в чем и не бывало, белокаменна Москва. Одного поэта муза осенила. Написал в полях бескрайних спит Россия, как вдова, уж которого кормильца сохранила. Даты смерти и рождения прочно врезались в гранит. Не стереть их русской водкой или царской. Кто при жизни был в ударе, кто посмертно знаменит, всех согнул на полгода снег ярванский. Мы с дружком, я сижу со старым другом, я показываю прыть. Спирт настоянный на водке, на песне душу гложет. С пленки рвется хриплый голос, просит баньку протопить. Друг мой рвется, да куда встать не может. Я усну на раскладушек, в чистых белых простынях, пожалев, что два громады вести не допили. Друг с женой посуду моя, судачит про меня и про то, как на Ваганьково ходили, и про то, как на Ваганьково ходили.